Всем привет, кто по ту сторону экрана. С вами Александр на своем канале. И вот он, автомобиль. Вот, значит, пришел автомобиль. Здесь умельцы меняли крышу на нем. Потом его собрали, покрасили. Автомобиль поездил некоторое время. И хозяин увидел, что здесь и вода течет в некоторых местах, и ветер свистит в салоне. Значит, вот мы видим стык соединения крыши. Здесь крыша менялась вместе с отрезками вот этих стоек. Вот здесь ее состыковали. И сверху наварили куском таким латочки, усилили как бы. Вот. Ну это ладно. Короче, они сделали так, что когда одевается резинка и закрывается дверь, вот здесь резинка не достает до рамки двери. Вот не достает до рамки двери, и у нас здесь получается щель. Вот в эту щель задувает ветер. Вот. Что мы делаем для того, чтобы это все уплотнить? Можно, конечно, было бы сделать просто. Взять маленький молоточек, вот здесь вот так по кромке постучать, подогнуть. Короче говоря, подогнуть ее сюда, чтобы она согнулась, и резиночка тогда уплотнится. Но дело в том, что здесь-то стык тоже где-то находится под краской. И неизвестно, сколько здесь нашпаклевано. Я вижу там вот какие-то неровности. Видно, что там лежит шпаклевка. Вот. И когда мы начнем бить вот так вот этим маленьким молоточком, у нас тут может отскочить непонятное количество шпаклевки. И потом покраска обернется нашей головной болью. То есть мы будем ее красить за свой счет. Поэтому, чтобы этого не произошло, мы что решили сделать, каким способом? Я взял вот такой зажимчик. Вот сюда мы его одеваем. Вот так одеваем на кромку. И затягиваем. Вот как я сделал с этой стороны. Вот я его одел. Затянул. Он у меня держится. Да, кстати, с этой стороны то же самое на стойке. Щель. И свистит ветер. Так что нам придется отгибать с двух сторон. Вот, ставим вот так вот здесь зажимчик, зажимаем. И потом берем вот такой домкратик с трубочками. Вот, одну трубочку упираем сюда. Вторую трубочку упираем в этот зажим. В этот зажим. И потихонечку начинаем растягивать. Но предварительно возьмем рулеточку. И замеряем расстояние вот так вот между стойками. Замеряем расстояние. Чтобы мы знали, какое было расстояние, и после того, как мы вытянули, какое станет. Ну вот сейчас мы установим и чуть-чуть подтянем. Вот мы установили домкрат в эту стоечку и в эту. И теперь видно, как они у нас даже вот повыкручивались в разные стороны. Это тоже вот так вот сюда выкрутилось. Вот, она нам вот так потихонечку подогнет эту кромку без ударных действий. И у нас с этой стороны не должна повредиться лакокрасочное покрытие и шпаклевочка. Вот, и так потихонечку выгнем эти бока с этой и с той стороны. И потом поставим резинку и посмотрим. Так, и вот мы сняли домкрат. Вот эту пока сторону не снимали. Домкрат положили внутри. Сюда одели резиночку. Видно, вот как она сейчас повторяет полукруглую форму. Вот шпаклевочка у нас с красочкой осталось все на месте. Ничего видимых повреждений нет. Ну там под резинкой только, где цеплялся сам хомутик. Естественно, не без этого. А тут чисто вот все как положено.
Вот, одели резинку, а теперь пробуем закрывать дверь. Вот мы закрываем дверь. Не уперся. Вот, закрываем дверь. И видим вот такую картину. У нас резиночка везде плотно лежит. Можно даже проверить. Вот проверяем бумажкой, даже подставили сюда бумажку. Не хватает рук, чтобы закрыть дверь. Подставили бумажку, захлопнули дверь. И вот мы видим, что бумажка у нас не вытягивается. То есть ее зажало между дверью и резинкой. И вот таким образом мы устранили. Вон она даже рвется у нас. Так хорошо держится. Вот оторвалась. И вот мы видим, что у нас теперь здесь будет плотно и не будет свистеть ветер. Вот таким образом можно устранить свист ветра в автомобиле. Все, кто смотрел, тот молодец. Всем до свидания. Всем пока.